Уважаемые участники конференции, мне приятно, особенно осень наших проверки системы, для кого работа учебного для кого просто осень. Я хочу, чтобы эта конференция прошла очень продуктивно. У нас последний месяц был очень платный на научно-практической конференции. Мы о одну международную конференцию и сегодня проводим уже вторую всю Тема конференции очень интересная. Предупреждение, особенно вот здесь сидят, я к ним обращаюсь. Коллеги, в первую очередь к вам обращаюсь. Внимательно изучайте, внимательно следите и очень активно участвуйте в пленарных заседаниях и конференциях. Потому что ваше это будущее. Сегодня приоритет на ликвидацию чрезвычайной ситуации, но никто не никогда не предупреждал предупреждения пожарной техногенной безопасности. И от того, какие у вас будут знания, с каким багажом вы придете на практическую деятельность, как вы будете проводить и недопущения много зависеть в будущем авторитет нашего подразделения, и общей нашей судьбы. Уважаемые коллеги, я еще раз желаю вам продуктивной поработать. Я вам желаю, чтобы резолюция конференции Николай Петрович обязательно выработана была такая, которая бы интересы, в первую очередь, и учебного заведения, а также подразделения, которые занимаются прожеланием и предупреждением пожарной техноенной безопасности. В работе нашей конференции, в вот сегодня мы здесь встретились, то ли это в виде тезисов доклада и со доклада, вот участвует 24 доктора профессора, более 120 кандидатов наук, доцентов, ставших научных сотрудников, выразили свои мысли и проблемы на сегодняшний день, которые существуют в области обеспечения. И проблемные вопросы, которые существуют среди братьевских работников с точки зрения обеспечения пожарной безопасности, и безопасности, чтобы мы услышали, а мы услышим то, что на сегодняшний день, в общем-то, пользуется спросом у производителей и представителей, которые пользуются продукцией противопожарного назначения, ну и хотелось бы, чтобы наши курсанты тоже по ходу конференции приобретали навыки дальнейшего участия в подобных мероприятиях, как Ладосов, и, в общем-то, намечали себе путь развития своих дальнейших становлений в области обеспечения пожарной безопасности и технологии.